Thank you. 14 октября в Киеве прошел форум общественных организаций Украины, на котором присутствовали делегаты от 557 общественных организаций, профсоюзных объединений, инициативных групп, граждан со всех регионов Украины. Сегодня члены патриотического объединения «Никто кроме нас», в которое входит Украинская общественная организация «Никто кроме нас» Донецкой области, Всеукраинская общественная организация «Союз советских офицеров» в Донецкой области, Донецкая общественная организация «Союз ветеранов ДВПУ», общественная организация «Экипаж ветеранов военно-морского флота СССР» в Донецкой области, представители Украинского союза ветеранов Афганистана, Донецкая областная организация «Всеукраинская общественная организация инвалидов Чернобыльской катастрофы чернобыль получили поддержку и понимание необходимости действовать всего трудового народа Донбасса, которому не безразлична судьба и завтрашний день нашей страны и нашего народа. Гарантированность конституционного статуса лица как принцип конституционного правового статуса человека и гражданина выразительно зафиксирован в положениях части 2 статьи 3, 3 Конституции Украины. Права и свобода человека и гарантии определяют содержание и направленность деятельности государства. Государство отвечает перед человеком за свою деятельность. Утверждение и обеспечение прав и свобод человека есть ее главной обязанностью. Кабинет министров Украины принимает меры относительно обеспечения прав и свобод человека и гражданина, зафиксированные в пункте 2 статьи 116 Конституции. Слава Иисусу Христу! Прежде чем начать нашу молитву, давайте просто призовем силу Божью на наше собрание. И Слово Божье говорит, кто к душу положит за своего товарища, тот и будет спасен. А вы собрали здесь герои. Те, кто были в Чернобыле, те, кто был на войне, те, кто спасал нас во время войны. Здесь собраны герои. И Божья сила будет с вами. И прежде чем молиться. Давайте просто скажем друг другу, Христос посеред нас. Есть и будет. И давайте вместе сейчас скажем молитву Господню, чтобы Божья сила наполнила нас, чтобы тут не мятеж была, а сила и слава Божья с нами. Отец Небесный. Отец Небесный. Сущий на небесах, небеса. да, да святится имя Твое, да придет царствие да Твое и на земле, и на земле. Как, на как на небе, да будет воля Твоя, да, будет воля. да отведи нас от лукавого и не уведи в искушение. Во имя Отца и Более. Сына и Святого Духа, благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и общение Святого Духа, да пребудут с вами. И вы знаете, всегда мы должны молиться за власть. Я хочу сказать, по нашей украинской конституции власть принадлежит народу Украины. Остальное мы делегируем тем людям, которые должны управлять. И мы будем молиться, чтобы Бог благословил народ Украины, дал силу, мудрости и всего, чтобы мы побеждали и управляли своей страной. Дьявол говорил, я буду сеять вас как пшеницу. То есть он поделил нас на партии, на организации, на территории. А слово Божье говорит, когда мы будем пребывать единодушно, вместе и помолимся и покаемся в своих грехах, то я буду с вами и Господь будет с вами. Нам нечего делиться. Это наша спинная справа. И никто, кроме нас, этого не сделает во славу Господню. Да благословит Господь Бог вас, даст мудрости и силу Божью. И мы должны всегда каяться своих делах то, что мы не исполнили волю Божью на земле и избирали неизвестно кого, а Слово Божье говорит, избери из народа своего, боящего Бога, не сребролюбивых, не воров, муж одной жены, любящих Бога. И мы это должны сделать. И мы это будем делать, исполнять волю Божью здесь, в Украине. И будем благословлены. Слово Божье говорит, не обидь вдову, не обидь сироту, Будь послушание. Наши власти сейчас не в послушании бою, а в непослушании приравниваются к колдовству и морознечью. И Бог сказал, прокляну этих людей, которые не исполняют волю Божию до третьего и четвертого года. Пусть власти покаятся, иначе сильные суды Божьи будут на ними. Да благословит Господь всех нас. Это наше спильное право, и никто, кроме нас, с Богом ее не решит. Аминь. Уважаемые сограждане, мне стыдно о том, что мы сегодня собрались по такому случаю. По случаю, по случаю тому, что мы должны доказывать о том, что мы не быдло. Не быдло в нашем государстве, которое мы защитили ценой своей жизни и здоровья. Мне стыдно за нашего президента, который вчера не вышел чернобыльцам и не поинтересовался, какая же проблема их вывела в кабинету министра Верховной Рады. Одна единственная проблема у президента это то, что э, якобы мы очень много получаем. Но получаем мы за что? За то, что мы отдали здоровье. За то, что, за то, что мы себя положили на плаха нашему государству. Уважаемые граждане, Президент обещал услышать нас всех на плакатах, вы видели. Но он не хочет слушать нас, он слушает свое окружение. Он слушает господина Тегибко, который врет народу. Вы обратите внимание, господин Тегибко настраивает все общество против чернобыльцев. Почему? Потому что якобы мы забираем все средства пенсионного фонда. Это ложь. Мы получаем пенсии, так же, как и народные депутаты, судьи, прокуроры, государственные служащие и средств государственного бюджета. Вопрос. Куда деваются средства сред, государственных средств, предназначенные нам для пенсии? Воруют. Ребята, воруйте поменьше, и тогда народ будет иметь те пенсии, которые положены по закону. Мы ничего лишнего не требуем. Отдайте то, что нам положено. Нам дало государство за то, что мы положили свое здоровье и жизнь. Я искренне сожалею, что президент не повернулся к народу лицом. Мне стыдно за него. И пусть народ выскажет свое мнение по отношению к президенту. Скажите, пожалуйста, нам нужна такая Верховная Рада, которая предает народ. Нам нужен кабинет министров, который идет против собственного народа. Господин Президент, это вам ответ на ваше утверждение. Вы вчера утверждали в кабинете министров о том, что планируется захват, вооруженный захват э, и органов исполнительной власти. Уважаемые сограждане, вы пришли сюда с оружием? Нет! Спасибо. Товарищи, я представляю дом, дом, дом Донбасса. Я хочу обратиться к вам с одной большой просьбой. Давайте будем терпимы друг к друг другу прежде всего. Давайте будем не выглядывать из-за угла, не спать на диванах, не комментировать ненужные сплетни и передавать их друг другу. Давайте сегодня сплотимся. Сегодняшнее наше собрание, митинг сегодняшний, показал нашу силу. То, что мы можем быть вместе. Давайте не будем склотничать, угорять друг друга. Ведь посмотрите на то, что происходит в стране. Афганистана нет столько лет. Сколько лет нет Чернобыля, от а смерти уносят наших людей. мужчин, женщин, детей. Вы понимаете, как можно было тяжело? Поймите, как трудно и тяжело не слышать пуль, не видеть радиации и хоронить людей, которые погибают от судов, от власти, от недоверия, от непонимания, от упреков, которые мы слышим от нашего правительства, от депутатов, которые избраны от народа и теперь сегодня оздоравливаются за наши деньги. Покупают тебя особняки. воруют, разворовывают нашу землю. Товарищи, пусть они побоятся Бога. В Библии сказано, пусть глухой услышит, а слепой прозрит. Я призываю вас, вас, прозрите вы сначала. За... Простите, прозрите вы сначала. Докажите, что вы грамотная, организованная масса что мы не стадо, что мы не быдло, как они на нас говорят. Мы сила, и мы должны сегодня доказать это. Мы должны отстоять, довести наши акции до конца. Никаких меморандумов, которые за закрытой дверью один на один подписываются, а потом преподносятся нам не в том виде, в каком они должны преподноситься. Они всеми силами сегодня хотят нас разобщить. Даже то, что вчера Янукович сказал, что чернобыльцы получают по 30 тысяч. Простите, кто из вас получает 30 тысяч? Поднимите руку. Никто. Получают они. Поэтому у них нет права сегодня говорить нам такие вещи. У них нет права призывать нас к тому, что мы обзывать нас и говорить на нас, что все, что неподобно. Я вас прошу. Чернобылец написал прекрасные стихи по этому поводу. Я прошу вас, люди, вы очнитесь. Оторвитесь от больного сна Умирают ангелы отчизны Может в этом ваша есть вина Умирают больно им И плохо Без обиды И без лишних слов Ангелы Они надежда Бога Родиной покинутых сынов Нет Афганистану Нет Чернобылю Нет Чечне Нет депутатам всем Нет Господа бандиты У вас есть деньги на яхты? У вас есть деньги на вертолеты, на межгорья? У вас на это есть деньги? А выплатить пенсию денег нету. Жесть такое правительство, жесть такого президента, весь, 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 весь. спасибо. Дорогие друзья, слово для выступления предоставляется представитель партии Баткевщина Павлюк Татьяне Михайловне. дорогие дончане, дорогие жители Донецкой области, вчера мы встретились, я имею в виду все политические партии, общественные организации, которые входят в комитет сопротивления этой власти вместе с представителями чернобыльских организаций, вместе с представителями общественной организации, никто кроме нас. У нас разные политические убеждения. Даже не политические убеждения, а разные взгляды на те или иные политические проблемы. Но мы выслушали жесткий был разговор, и я как представитель партии Пачкивщина, которая в том числе и имеет часть вины в том, что сегодня здесь происходит с Украиной, в том, что сегодня проводится геноцид украинского народа, выслушала все, что мне сказали эти взрослые умные сильные мужчины. Я выслушала это, глядя им в лицо, понимая, что нас сегодня делят, делят на партии, делят на организации, делят на церкви. И если мы сегодня не поймем, что эта власть боится только одного определенного количества людей на определенном количестве как в квадратном метре, потому что она не боится законов, она плевала на конституцию, она плевала на мораль. Она провала, плевала на Бога. И вчера вот тот вот кабинет министров показательный, где президент, по-моему, настолько оторван от жизни и от действительности, говорит, что там перед Верховной Радой стоят люди, которые имеют по 30 с лишним тысяч пенсии, а у них плеча, за плечами автоматы, а в карманах пистолеты. Это президент так называемый, потерял вообще чувство меры и чувство действительности. На сегодняшний день люди не верят никому. И мы, как политическая сила Батьковщины, это понимаем. Но мы живем в Донецкой области, и у нас одни проблемы. Проблемы уничтожают вас, не давая вам пенсии, загоняя в нищету. Уничтожают нас, таская по прокуратурам и службам безопасности. Если не остановить этот беспредел, этот бардак, этот геноцид, завтра мы все окажемся рабами, А рабам, у рабов, как они говорят. Долги то не кормят, пусть сидят, ждут, чекают и молчат. Поэтому я говорю сегодня: позор этой власти! Стоители политической силы ⁇ Спильно справа ⁇ Токарю Денису. Добрый день, дорогие сограждане, дорогие земляки. У нас не политическая сила, это народный рух ⁇ Спильно справа ⁇ Это наше общее дело. Это твое и мое дело. Я хочу тебе сказать, почему мы так плохо живем. Потому что мы с тобой разрознены. Нас все время делят на какие-то социальные сферы, нас хотят разделить. Но я тебе хочу сказать, мы должны с тобой стать вместе, плечом к плечу, и стать достойными людьми. Это мы должны выдрать просто из, из глотки этой власти. Они говорят, что мы быдло и мы козлы. Мы должны с тобой доказать, что мы не быдло и не козлы. Для этого ты должен не быть безразличный. Я хочу тебе сказать, что сегодня то, что у нас есть здесь такое количество, количество. Я хочу сказать тебе спасибо. Но мы здесь не все. Нас здесь должно быть в три раза больше. Поэтому из-за того, что мы с тобой на сегодняшний день не такие еще активные, мы видим то, что как с нами поступает. На сегодняшний день это Верховная Зрада, которая зрадила народ, свой народ. Мы им дали возможность принимать законы для того, чтобы нам было лучше. Нам было лучше и свободнее жить. Они это все унизили Они растоптали наше с тобой доверие к ним Поэтому мы должны сегодня сказать геть такую Верховную Раду Нам такая не, не потребна Верховная Рада Она Верховная Рада Которая должна была уже по конституции 96 -го года 27 марта должна была пойти на, на выборы И быть переизбрана. Они себе в неконституционный способ продлили каденцию на два года. Мы можем это понять, что они могут еще на четыре года продлить себе каденцию. Поэтому мы с тобой не должны ждать какого-то Юрьева дня, когда у нас появится возможность в какой-то день изменить власть. Мы эту власть должны поменять сегодня, потому что мы люди, которые, которые являемся один, одним на Влады. Это мы им дали возможность там сидеть и 450 человекам представлять наши интересы. Если они этого не делают, мы говорим «Зраду геть! Зраду геть! Зраду геть! Зраду гэть! Зраду гэть! Зраду гэть! Зраду гэть!» Они не готовы сегодня пойти на выборы, потому что они понимают, что завтра они уже могут не попасть в новый парламент. Поэтому они сидят и зубами держатся за свои кресла. Но если мы с тобой будем активными людьми, не просто сидеть дома на кухне, обсуждать, как все плохо у нас в стране, если мы подымемся, нам придется просто вынести их оттуда. И я от вас говорю, давайте соберемся все вместе, давайте мы сейчас подпишемся за то, что мы говорим. Мы отправляем вас в отставку, в Верховную Раду, Шостого Скликания, отправляем подставку. И кто за это? Давайте проголосуем. Единогласно. Спасибо.